Привет всем, с вами Лада Веста СВ Кросс канал. Сейчас я менял опору подвески двигателя. Был неприятный скрип с правой стороны на поворотах проездов в кольцо или по кочкам, когда плавно вот раскачивают машину, и справа у меня был скрип. Я обратился к официальному дилеру. Вот. Получается, пробег 13430, и опора подвески мне была поменена. Конечно, неприятно, но главное, что завод откликается, все меняет по гарантии. Наверное, это пока гарантийный случай, а потом, наверное, будем за свои деньги. Неприятно, но все поменяли, все нормально. Так что будьте в курсе событий, подписывайтесь на мой канал Лада Веста СВ Кросс ТЛТ. Так меня все устраивает в машине. Ломается, чинится, все ломается, все чинится. Вот они, красотки. Поддержи отечественный автопром. Сейчас, кстати, вышли на коробку передач вариатор. Так что подписывайтесь на канал. Всем удачи. Пока.